Всем привет! Приехала на дачу. Затопила печь, не хотела топить, но затопила, потому что сегодня ночью обещают всего 3 градуса. У нас вчера была такая теплота, но я была дома, занималась там делами, морковку свою перерабатывала, свеклу, все замораживала. А вот сейчас уже вечер, где-то около 7 часов вечера. И вот я решила затопить печь-камин свой. Ну, чтобы как-то по суше, потеплее было. Вот. Первый раз топлю с весны. Вот. Гудит сегодня печка. Слышите? Хорошо так. Вот. Сейчас пойду на улицу, картошку надо помыть. Морковку, картошку там набрала для завтрашнего дня. Перемыть. Так люблю смотреть на огонь. Вот, друзья, что-то сильно увеличила. Вот. Спасает меня моя печурка. Ну, в принципе, дома-то не холодно, но чтобы как бы по суше было и ночью было потеплее спать, я решила затопить печку. Вот такая у меня печь, печь-камин лава, я уже вам говорила об этом. Нормальная, добротная печка, выручает, спасает. А вот сердце моего дома, да, друзья. Сейчас задвижки передвину, что в длительном режиме работала печь. Вот. А сама пойду мыть картошку. Сегодня на улице пасмурно. Давление такое низковатое, но печка не дымила. У меня такая хитрость есть. Я сначала зажигаю свечу, закрываю все, открываю там все заслонки, зажигаю свечу, и минут 15 у меня там горит свеча. И вот она, видно, пробивает эту воздушную прослойку. И тогда без проблем печка не дымит, все прекрасно тянет. Вот. Ну ладно, сейчас буду перекрою вот эти вот заслоночки. Так. Вот так вот. Вот так я делаю. И печка сейчас будет потихонечку гореть. Дрова будут помедленнее гореть в таком вот режиме. Потом я закрываю полностью, когда уже вижу, что начинают прогорать дрова, я перекрываю полностью эти заслонку. Вот, и печь работает в длительном режиме. Вот такая вот печурка. Сейчас вот здесь еще маленечко вот. Ой, не видно вам? Ой, или я закрыл. Ух ты, уже нагрелась так. Ух ты, уже горячая. Немножко вот это вот чуть-чуть так наискосочек делаю. Вот. И вот видите, она немножко помедленнее начинает гореть. Там уже жар образовался достаточный. Вот, и сейчас печка будет работать нормально. Вот, ладно, пошла на улицу. Пеку сегодня пирог. Быстрый, дачный, капустный. Этот пирог получается очень быстрый, ничего раскатывать не надо. Вот здесь тесто я уже
дорогие друзья. Не знаю, сколько раз уже оно у меня подходило. Я пока косила тут, несколько раз я его обминала. Тесто не очень густое, такое жидковатое. Я его не раскатываю специально с мукой, а вот просто распределила его на противне, дорогие друзья, вот с растительным маслом, чтобы по-быстрому, без всяких там заморочек. Нашинковала капусту с морковкой, поперчила, посолила, немножечко так ее умяла, чуть-чуть, не надо ее сильно мять, но чтобы сока не было. Сок, который образовался, я слила. И теперь я добавляю яйца. Если у вас есть любимые специи, можно сюда добавить. И еще кусочки сливочного масла вбить сюда. Так, и вот, значит, вот так разбиваю яйца. Не знаю, видно вам? Вот. Разбиваю яйца. И ничего, я вот так вот просто беру и эту начинку, эти яйца с капустой перемешиваю. Во-первых, это быстро, не занимает много времени. Пирог получается очень вкусным. Очень-очень вкусным, сочным. Начинки много, теста мало. А вот начинки здесь у меня была большая, вот такая чашка с горкой. С горкой. Тесто положила немножко и очень хорошо его распределила, намазала руки растительным маслом и распределила его по противню. Вот. Сейчас я хочу добавить еще чуть-чуть растительного масла. Вот так вот, немножечко. Вот так вот. Так, можно сюда добавить или специй, или укропа. Ну, в общем, все, что вы любите. Ну, вот такая начинка любит укроп. Такая начинка любит укроп. Черный, извините, или красный перец. Вот. И какая-нибудь ароматная, сюда пойдет даже приправа для курицы. Тоже подойдет. Здесь она у меня уже заканчивается. Но все равно. Ой, перец в носу. Подойдет. Итак, дорогие друзья, не знаю, видно вам или нет. Вот это мы все хорошо сейчас перемешали здесь. Прямо вот так на тесте. Пока я тут начинку все это укладывала, тесто уже опять поднялось. Опять поднялось. Хорошо расстоялось. И теперь я сейчас сюда буду выкладывать тонкий кусочек, маленький кусочек теста и распределю его руками. А потом покажу вам. И вот, дорогие друзья, вы видите, я положила сюда тонкий кусочек, небольшой кусочек теста. И вот так его намочила руки, намазала, вернее, руки растительным маслом. И теперь вот так беру края и вот так вот защипляю. Вот сюда прямо наверх этого теста. Быстро, ничего раскатывать не надо, никакой муки не надо. Ну, как дачный вариант. Очень быстро пирог. И вот так вот. Вот так. Так, сейчас руки намажу немножко. Вот, видите, получается, он уже прямо поднимается на глазах просто тесто. Тесто не на молоке, а просто на воде. Обыкновенное тесто, сахар, соль
немножко, чайная ложечка сахара, чайная ложечка соли на килограмм муки и пакетик дрожжей. Обыкновенный пакетик сухих дрожжей. И вот, очень быстро. И сейчас я ставлю в разогрев. Сейчас он немножечко расстоится, этот пирожок. И я буду ставить в духовку. Вот так. И делаю еще один пирог сладкий. Такой вот в старой чугунной сковородке. Она очень тяжелая. Но знаете, не очень хорошо и жарить, и картошку, и вот пироги печь. Замечательно. Знаете, положила, сходила, сорвала несколько гроздей черноплодки. У меня что-то, ничего там в холодильнике сильно такого нет. Ни яблок, ничего. Ну, думаю, с черноплодкой. Облепиху мне лень идти собирать. И чтобы не растекалось, я делаю такой прием. Немножко вот тут по краям муки добавляю. Муки. Можно крахмал посыпать, но у меня крахмала, к сожалению, нет. Вместо крахмала муку. Вот. И вот так тоже. Вот так вот тоже края эти делаю. Ну, типа как тесто жидкое. Это чтобы не раскатывать. Вот так вот я делаю. Такой можно пирог открытый делать и с творогом, и с ягодами. Ну, совсем с чем угодно. И с яблочками, и с облепихой. Вот. У меня еще тесто остался кусочек. Вот. Следующий, другой пирог, наверное, сделаю с облепихой. Вот. И вот сейчас он расстоится. Этот пирог сейчас у меня в духовку пойдет, а этот будет стоять. Пока этот печется, этот растаивается. И вот такой сладкий пирожок получается. Вот такой вкусный к чаю дачный пирожок. Пока пирог печется, я затопила печку. Люблю, чтобы в доме было сухо, тепло. Вот, и пахло пирогами, но просто обожаю. Еще люблю, знаете, как, когда за окном сыро, холодно, а в доме печка поигрывает, поет песенки, дрова потрескивают. Но уже дрова у меня не трещат, потому что просохли. Просохли. Вот, топлю только березовыми дровами, дорогие друзья. Ну, потому что береза, она, во-первых, такое энергоемкое дерево, отдает много тепла. Здесь всего у меня два полена. Одно полено, ой, извините, одно полено, значит, расколола на маленькие такие, чтобы лучше разгорелось. И одно внизу лежит. Вот два полена. И вот сейчас они возьмутся, дрова, хорошо. Сейчас все задвижки, видите, внизу у меня отдушина открыта, колесико. Здесь тоже вот эти вот, сейчас покажу, вот эти вот, видите, задвижечки открыты. Я раньше, когда только купила эту печь, только поставила, вообще не знала, как с ней работать, честное слово. Но, как говорится, всему приходится учиться. Потом сообразила, потому что в описании ничего не написано, искала в роликах тоже никто ничего не говорит. А вот сейчас хочу вам сказать, вот, ну, мало ли, вдруг какая женщина купит печь, да, и не знает, как с ней обращаться. Вот внизу поддувало, сейчас я вам скажу, вот это поддувало. Когда, значит, вы затапливаете, только кладете дрова в топку, во-первых, должна быть открыта труба, сзади такой, сейчас покажу вам, сзади, вот видите, такая вот заслоночка, она открывается и закрывается. Вот в этом положении она открыта. Если наискосок, будет половина открыта, а закрыта она должна лечь вот сюда.
Вот сейчас она должна быть открыта. Так как я только что положила дрова, вот видите, как они взялись. Они должны хорошо взяться. Минут 10 она должна вот так вот погореть, да, с открытой вот этой вот отдушиной. Ну, как это называется, я даже не знаю. Ну, колесико должно быть открыто. Вот. И они сейчас немного погорят, вот минут 10, и я закрываю это колесико. Бывает так, что дрова сыроватые, тогда приходится колесико немножко приоткрывать, чтобы они лучше разгорались. А когда дрова хорошо, вот как сейчас, они очень хорошие, сухие, хорошо взялись, колесико я полностью закрываю. И наполовину, когда дрова у меня сейчас возьмутся хорошо, я наполовину передвину вот эти задвижки. Вот. А потом, когда уже совсем хорошо дрова начинают прогорать, я перекрываю эти задвижки, закрываю до конца, и тогда печь отдает полностью свое тепло. Нагревается очень сильно. Это печь чугунная, с двойными такими перегору, у нее двойной, как это сказать, контур такой, двойной слой там, в общем. И она очень хорошо нагревается и полностью обогревает дом, очень хорошо, отдает тепло. Когда вот уже я вижу, чтобы поддерживать тепло, допустим, на всю ночь, я делаю так. Уже когда угли красные там прогорают, красные такие уголечки, я просто подбрасываю еще одно полено и, значит, ставлю на режим, вот, как это называется, на длительный режим горения. И вот с задвинутыми вот этими задвижками она и внизу колесико закрыто. Вот здесь я открываю небольшую отдушину, чтобы поступал воздух, чтобы полностью уходил этот газ. Сейчас я перекрою, сильно разгорелась. Вот, закрыла. Все. Печка сегодня поет. Вот. Это я рассказала для тех, кто вот только приобрел печь, да, и не знает, как с ней работать. Потому что, ну, мужчины могут разобраться, а женщины не каждая это понимает и поймет. Вот. И еще где-то я видела в роликах, говорили, что вот коптится сильно стекло. Вот чтобы стекло не коптилось, я тоже к этому пришла. Еще, конечно, это зависит, дорогие друзья, от дров. Если дрова сырые, то хочешь не хочешь, но будет все-таки коптиться стекло. Так вот, чтобы стекло не коптилось, когда вы вот только положили дрова, не надо полностью перекрывать вот эти вот задвижки. Если вы перекроете, ну, не будет отсекаться воздух, да, от стекла. Здесь такая вот сделана такая вот как бы защита, что воздухом отсекается вот этот огонь от стекла. И поэтому оно остается чистым. Но вот у меня оно чуть-чуть вчера вот просто закоптилось, потому что оно на ночь я перевела его в длительный режим горения, то есть закрыла вот эти задвижки, и оно чуть-чуть закоптилось. Я протерла просто туалетной бумагой влажной, и все. Вот, каждый раз после, значит, использования печи я обязательно стекло чищу. У меня такое правило. Никогда не оставляю стекло грязным. Вот. И вот так вот печечка сейчас будет у меня гореть. Ну, вот сейчас вот передвину, я сделаю задвижки. Когда вот так вот, вот видите, сейчас я вот так вот их, вот, колесики здесь закрываются. И вот сейчас печь будет работать в более таком режиме экономичном.
Она сейчас будет нагреваться очень хорошо нагреваться. И вот уже пошло тепло, отдавать будет тепло. КПД этой печки очень хорошая, я не помню, какой там процент, но она полностью, она безопасная. Почему? Потому что у нее есть такие прорези, даже при закрытой задвижке, значит, угарный весь газ уходит через эти прорези. Вот. Печка небольшая, но очень экономичная, бюджетная, скажем так. Она где-то в свое время стоила около 50 тысяч, я ее покупала. А дымоход, конечно, обошелся дороже. Дымоход питерский, Вулкан, двухконтурный, очень хороший. Здесь вот идет один контур, а там дальше на второй этаж уходит эта труба. Вот. В общем, за время эксплуатации печка показала, конечно, себя очень хорошо. Люблю я свою печурочку. Вот. Но самое главное, чтобы дрова были качественные, конечно. Главное, чтобы дрова были сухие. А когда сухие дрова, не смолистые, в дымоходе, значит, меньше накапливается сажи. Вот, и меньше вам придется чистить дымоход. Смол вот этих. Я всего один раз чистила. В 2018 году я только поставила эту печь. И вот за этот период, значит, использования печи, использую я только весной и осенью, я чистила всего один раз. Вот. И то ребята, которые вызывала специальную, значит, организацию, которая занимается этим, и те ребята, которые чистили, сказали, что дымоход в отличном состоянии. Ну, конечно, периодически надо чистить, потому что там же и сажа образуется. Лучше это делать периодично, чем накапливать там толстый слой сажи. Ну, чтобы сажа не накапливалась, я периодически сжигаю, значит, сухую... Извините, пирог. Пока тут с вами говорила, чуть не забыла про пирог. Слава богу, он не подгорел. Вот, дорогие друзья, такой аромат идет по комнате. Пирог испекся, немножко даже треснул. Вот, уже поставила второй сладкий пирог. Ну вот, теперь сейчас накрою полотенчиком. И чтобы он был мягким, намазала его, смазала масличком. Вот, и сейчас продолжим с вами разговор про печь. Ну вот, пришла снова к печи. И вот так вы видите, что верхние задвижки я поставила в положение, видите, ровно посерединке, колесики закрутила. Значит, закрыто у меня это колесико. И еще такой момент, значит, кто, не знаю, смотрите, как красиво горит, барашками прямо. Ух, колесо там крутится, фортуны. Ух, колесо закрутилось. Красота. Так вот, значит, есть еще один нюанс при топке печи. Допустим, если вы хотите открыть дверку, да, и подбросить полежка, чтобы дым не шел в комнату, нужно, значит, сделать такое действие. Ну, во-первых, сейчас, секундочку, хочу прикрыть немножечко вот так вот, так, немножечко наискосочек вот так ставлю, чтобы не полностью. Вот, видите, смотрите, как там крутится огонь. Ох, колесо как закрутилось. Так вот, чтобы подбросить полежка и дым, чтобы у вас не шел в комнату, весь этот дым, газ, нужно что сделать, дорогие друзья? Это я рассказываю для тех, кто не знает этих нюансов.
для таких женщин, которые купили или недавно приобрели, и для мужчин печь. Так вот, вот эти последовательности задвижек. Во-первых, у вас, чтобы подбросить, должно быть открыто там труба, задвижка, труба, приоткройте ее, поставьте в прямое положение. Теперь, то есть все делать в обратной последовательности. Теперь открыть эти штучки, вот эти колесики, передвинуть в открытое положение и открыть колесико. Тогда открываете, значит, дверку и кладете полежка. Вот. И теперь в обратном режиме, обратное действие делаете, закрываете сначала колесико, потом снова передвигаете в то положение, в какое вам надо ваши, значит, вот эти задвижечки, и ваша печурка, и ставите, значит, вот этот вот рычажок, в какое вам надо положение. Сейчас он у меня стоит наискосок. Вот. Я ничего раньше, понимаете, этого не знала. И до всего доходила сама. Нигде это... Там написано, конечно, так отдельно, но вот последовательность действий не описана, дорогие друзья. Еще раз напоминаю, что печь называется, это сербская печь, печь лава, вот так называется. Дымоход у меня, еще раз напоминаю, вулкан, он с утеплением, двухконтурный, вот это вот, видите, труба, а здесь идет один контур, вот этот вот промежуточек, вот. Итак, мои дорогие друзья, вот так топлю печь и радуюсь, потому что без печи в доме осенью грустно, холодно. Уже проверено, скажем, на своей шкуре, скажем так, на себе все проверено, потому что раньше у меня не было печки, было очень холодно. Обогреватели электрические не дают того тепла, потому что в это время наезжают все на дачи, врубают электричество, и электричество идет посадка напряжения, и не хватает. Трансформатор слабенький, вот, поэтому электричества не хватает. Но когда, конечно, никого людей нет, можно обойтись и электрическими конвекторами. У меня есть такой конвектор электрический Тимберг, и я им, конечно же, пользуюсь. Сейчас могу показать даже. Вот такой замечательный у меня конвектор Тимберг. Он, значит, вот с таким переключателем здесь. Еще, ой, что здесь у меня пыли. Ионизатор воздуха есть. Вот кнопочка вот тут открывается. Хочешь поставить минимум, максимум. И вот ионизатор воздуха можешь включить. Он на 1,5 кило, да, на 1,5 мощность у него киловатта. Вот здесь у него, значит, 2 выключателя. Сначала я врубаю сразу 2, потом переключаюсь на 1. И она работает в таком режиме. Это безопасная печь. Когда, если даже она без вас опрокинется, сразу датчик включается. И эта печь, значит, остается, то есть обесточивается, то есть нагрев прекращается во избежание там пожара и всего такого. Вот. И также, когда, значит, здесь стоит такой датчик, достигает определенной в комнате температуры, он отключается. И включается, как только температура начинает понижаться снова. И так отключается и включается. Воздух не сушит, не шумит. Прекрасный конвектор. Очень он мне нравится. И уже много-много лет я им пользуюсь. Цена у него была небольшая, 2 с чем-то тысячи. Вот, дорогие друзья, замечательная печка. Но сейчас
Такие конвекторы намного современнее, но, наверное, цена у них побольше. Но это очень бюджетный конвектор, но очень хороший. Вот. Ну вот вернулись снова в комнату. Сижу я на своем любимом мягком кресле и наслаждаюсь огнем. Люблю смотреть вот так на огонь, как печурка топится, горит, в комнате тепло, уютно. И вы знаете, хочу вам что сказать. Друзья мои, люблю вот так вот сидеть у камина и читать книжки. Особенно мною любимые книжки про любовь и вообще классику просто обожаю. И одна из моих любимых книг – это Иван Бунин «Темные аллеи». Дорогие друзья, совсем недавно я перечитывала эту забытую книжку, да, и прочитала рассказ Бунина. Не знаю, кто читал, кто не читал, называется «3 рубля». Он рассказик маленький, вы знаете, но настолько впечатляет, и настолько вот Бунин пишет так красочно, описывает, несмотря на то, что он мужчина, он настолько все это тонко подмечает, все детали в женщине, описывает обстановку. Но это, ну, конечно, это же дар писательский. Вот это такое блаженство вот сидеть и наслаждаться чтением этой книги. Так вот, рассказ «3 рубля». Дорогие мои, советую вам почитать. Огромный смысл заложен в этом рассказе. Огромный смысл. Смысл, скажем, нашего бытия. Вот. Почитайте. Рассказ, можно сказать, о случайной встрече, о любви. И вот вы знаете, так приятно порой. Еще очень люблю читать Толстого. Хочу заново перечитать Крейцерову сонату. Вы знаете, когда-то я была под огромным впечатлением от этого небольшого романчика. Раньше телевизор не так был популярен, и не так было популярно, скажем, практически не было у нас интернета в те года, когда я читала любимого своего писателя Льва Толстого. Дорогие друзья, почитайте, перечитайте снова. Это такое удовольствие, такое блаженство, такое упоение читать эти рассказы. Я так рада, что я могу, у меня есть, значит, библиотека, вот небольшая библиотека, что я могу выбрать свои любимые книжки и почитать, понаслаждаться в такой пасмурный денек, когда не хочется смотреть ни телевизор, ни YouTube, ни Дзен, потому что все там, скажем, мы это 100 раз уже видели, вот, а хочется задуматься о вечном, о вечных ценностях, вот, перечитать, окутать себя теплом этих рассказов, этих романов и представить перед собой вот те именно картинки, которые ты рисуешь у себя в голове, когда читаешь. Еще раз напоминаю, хочу вам Бунин, Иван Бунин, рассказ «3 рубля». Почитайте. Почитайте, и вы, может быть, кто-то переосмыслит свою жизнь. Вот. Ну, ладно, дорогие мои любимые друзья, на этом я свое видео заканчиваю. Что-то сегодня
А, такая вот у меня философская больше тема пошла. То пироги, то стряпня, то камин, печь камин. Но я старалась для вас, про пользу рассказала. Не забывайте читать, это так приятно. Вот эти томики, они имеют, как они пахнут. Они пахнут, вот мои книги пахнут мамой. Пропитался запахом книги, пропитались запахом моей мамы. Вот. И вот эти обложечки, они еще до сих пор как новенькие, как новенькие. Вот. Всем, дорогие мои друзья, желаю вам добра, мира, здоровья. Это обязательно. Наслаждайтесь, живите, радуйтесь. Не забывайте подписываться, если вам понравилось видео, если кому-то оно принесло пользу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, кто не подписался. Не забывайте, что у меня есть еще канал на Яндекс.Дзен, на Рутуб. Вот. Тоже подписывайтесь, поддержите. И всем всего доброго. До скорых встреч. И впереди еще много интересного. Всем пока-пока. До скорых встреч.